Вчера с мужем мы были в гостях у родителей, и давайте всем интернетом посмотрим, что же такого интересного они передали. Такой вот йогурт Даниссимо, какой-то творожок от Обнимамы со вкусом абрикоса и моркови. Окей. Небольшой кусок дыни, здесь был еще арбуз, но от него мы отказались, потому что не едим. Бабушка сделала какой-то супер необычный соус и передала нам на пробу. Здесь слива и острый перец. Сказала, очень вкусно к мясу, поэтому попробуем. Плов с бараниной. Мама также приготовила курники, мы уже 2 съели, они очень-очень вкусные. Конечно, куча фруктов и овощей с огорода, это просто база, там еще свекла, морковь, яблоки, просто все на свете. А вы в комментариях пишите, что такого супер необычного вам присылали ваши родители, также обсудим всем интернетом и подписывайтесь на мой канал, я просто хочу 1 000 000 подписчиков, такая небольшая мечта.